Как красиво сказать, что ты теряешь возможности, когда откладываешь дела? You snooze, you lose. Ставь лайк этому видео и слушай. Когда мы хотим сказать, что кто-то постоянно что-то откладывает, например, ты постоянно откладываешь изучение английского, тогда ты теряешь возможности, например, путешествовать или устроиться на новую крутую работу. You snooze, you lose. Сейчас ко мне можно записаться на бесплатную консультацию.